Барышни, приветствую вас на своем канале. Давайте сошьем жакет, ну или пиджак. Я называю это пиджак, потому что он сделан по принципу мужского пиджака. Спасибо всем, кто решит поддержать канал. Мы собираем небольшую денежку на новый проект. Реквизиты есть еще в описании канала. Номер журнала и модели я указала. Смотрим, какие у нас будут детали выкройки. Мы шьем короткий вариант. Здесь небольшой план, и я выделила красными линиями последовательность пошива. Ну, если кому так проще. Жакет бесподкладочный, и он обработан, все швы обработаны косыми бейками хлопчатобумажными. Но дальше мы еще к этому вопросу вернемся. Вот здесь все детали кроя. У меня льняная ткань, ну там полулен, есть добавочная ниточка, что-то такое синтетическое, вот. При этом он собакам мнется, ну как любой лен, вот. Поэтому вы не думайте, что я все не глажу, я все глажу, все отпариваю, но его достаточно взять в руки и все. Значит, по деталям мы проклеиваем, вот вы видите, да, под борта все срезы косые, кривые, все проклеиваем. Воротник я проклеиваю верхний, потому что мне не нравится, когда верхний, ну, не проклеенный. Дальше мы начинаем работать с карманами. Вот карманы я показываю в первую очередь. Входы в карманы также проклеиваем. Там еще выкраивается цельнокроенная обтачка и выкраиваем подкладочку. Подкладочку у меня из тонкого батиста, так как пиджак без подкладки, то все швы, которые будут видно изнутри, должно быть все красиво. Мы будем шить накладной карман. По технологии мы будем пришивать его по подкладке, а потом вручную потайным швом мы будем, накрывая сверху, пришивать саму деталь кармана. Самое первое, что мы делаем, это пришиваем подкладку к обтачке, отстрачиваем, соответственно, 0,1, чтобы припуск зафиксировать, и заглаживаем, перегибаем обтачку по линии входа в карман, приутюживаем, чтобы она лежала плоско, и размечаем швы округлые, вот эти шов. Чтобы вам было легче шить, лучше, конечно, это либо макетик сделать, либо по выкройке хорошо очертить так, чтобы все было ровно. Соответственно, вот делаем их, я все рисую ручкой специальной, которая удаляется утюгом. Это просто, либо я у ребенка беру ручку шпион, но на отдельном кусочке пробуем, да, ручки шпионы тоже хорошо работают. Только иногда на некоторых тканях они оставляют белесые следы, поэтому, все надо тестировать. В данном случае у меня для ткани специальная ручка. По спинке мы сшиваем средний шов спинки, затем, соответственно, мы формируем шлицу, заглаживаем. Так у меня получается это правая половинка на левая. Ну, там дальше по видео все видно. Я вот на шлице не стала подробно останавливаться, там как бы сложного ничего нету. Дальше мы формируем на передней половинке вот эту французскую выточку. Она выходит чуть ниже уровня талии и поднимается вверх. Мы ее перегибаем, по разметке соединяем, стачиваем, разглаживаем. Вот у меня единственное, что я не учла, я когда выкраивала, соответственно, выкроила не очень большой припуск. Надо было там оставить, вот не так фигурно вырезать, как я по выкройке, потому что там все-таки жакет был изначально с подкладкой, и этого было бы не видно, этого хвостика. Я столкнулась с тем в процессе, что вот этот хвостик выточки, да, он оказался очень далеко от линии шва, и мне пришлось срез вот этой выточки, да, обработать дополнительно косой бейкой. Ну, как бы выкрутилась, но хотелось бы, чтобы было красиво, поэтому кто будет делать также без подклада, оставьте большой запас
когда вы сложите вы выточку, да, и уже будет видно, сколько нужно будет срезать по боковому шву, чтобы вот так вот наискось, как у меня, не получилось. Так, здесь уже готовая спинка, швы все отделаны уже косой бейкой. Я сделала шлицу прямоугольной, но вообще вот по-хорошему лучше бы, конечно, шлицу, вот этот верхний срез, который у меня получился квадратный, лучше его сделать таким овальным или что-нибудь такое вот фигурное. Ну, короче говоря, сделать более плавно, тогда будет смотреться более изящно. Тоже этот момент учтите, что, возможно, и легче его обрабатывать. Не нужно там плясать с этими 33 бейками, можно плавненько сделать огибание шва, и будет гораздо красивее. Так, ну все, со спинкой мы закончили работать. Дальше, соответственно, потом мы пришиваем переднюю половинку к бочку. Спинку к бочку мы уже собрали, потом пришиваем также переднюю. Все швы окантовываем. У меня вот есть специальная лапка для окантовки срезов косой бейкой. Да, это достаточно, ну, несложно. Переходим к самому важному, рукаву. Я на нем сделала большое такое видео, ну как бы часть видео большую, достаточно подробную, потому что я знаю, что рукав штука сложная, и в пиджаках очень сильно все зависит, посадка зависит от ВТО, поэтому это очень подробно я сделала. Еще и ткань такая у меня не самого лучшего качества, то есть на ней вообще сложно работать, она у нее там интересно такая долевая, и поэтому она в кривь и в кось. Поэтому, значит, я сделала такое подробное видео рукава. Сначала мы стачиваем передний шов, не локтевой, передний. Вот, и будем с ним работать. К середине, приблизительно, где уровень локоть, да, к середине переднего шва мы будем сутюживать посадку. В этом пиджаке тоже есть посадка все равно на рукаве, просто она не очень большая, кто-то закладывает больше, меньше. Сейчас мы увидим, вот сколько там получится, приблизительно 3-4 сантиметра, наверное, точно получается. Значит, сначала мы заглаживаем шов в одну сторону, чтобы его упластить, как бы, да. Потом мы его разутюживаем, уплощаем с помощью, вот у меня деревянная палка, ну, она специально обработана, ровненькая. Я ее ставлю вот на такие длинные швы, чтобы, во-первых, придавить, упластить их, во-вторых, дерево в себя хорошо забирает лишнюю влагу. Соответственно, вот я работаю так. И, значит, мы начинаем работать вот с этим сутюживанием к середине локтевого шва. Вы видите, да, как двигается утюг. Там образуется некая такая фалдочка. Вот эту фалдочку мы никуда не деваем, мы ее собираем и смотрим на нее. Это вот и будет наша посадка. Дальше. А локтевой срез при этом, он как бы чуть-чуть растягивается и становится более изогнутым. То есть смотрите внимательно за руками, как это происходит. Суть в том, что передний шов, который пойдет внутри руки, он должен быть, соответственно, сутюжен и выгнут. Когда мы рукав собираем, он должен быть немножко вогнутой формы. Вот. По локтевому срезу это выгнутая будет, а по переднему срезу рукава, который мы уже сшили, да, будет вогнутая форма. Когда я соберу рукав, это будет видно. Утюгом мы двигаемся, вот делая такие движения, как бы полудугой, чуть-чуть собирая вот эту вот свободу ткани, да, которая образуется, вот к месту вот этого середины шва. То есть визуально поделите его и все время проверяйте. Вот когда рукав, вот он еще такой кривой, там у него видно по шву, который мы уже собрали, да, видно вот эти заломы.
Наша задача состоит в том, чтобы в идеале получить форму, где там уже получается вогнутая красивая линия. А на том срезе, который мы еще не сшили, то есть на локтевом, должна быть красивая линия изогнутая наоборот. И поэтому мы вот утюгом работаем так, чтобы получить вот эти две линии. И заодно смотрим, чтобы у нас не разъезжались эти части, которые будут входить в пройму. Они должны быть условно параллельны друг другу, вот эти два среза. Вот, формируем вот эту вот фалдочку, обязательно оставляем и работаем с концом фалды где-то 4, ну максимум 5 сантиметров. То есть вот там мы сутюживаем. Сутюживаются дугообразными движениями. Просто следите за утюгом и, как говорится, делайте так же. Низ рукава у нас там тоже небольшая фалдочка, потому что он чуть-чуть расклешен припуск, да, он неровный, соответственно, мы его там не заглаживаем, не трогаем. Вот, начинаем опять работать утюгом. Работаем как по внешней, так и по внутренней стороне, то есть и с изнанки, и кто-то, наоборот, локтевую сторону кладет к себе, ему так удобнее. Я, так как снимаю видео, я ориентируюсь на то, как легче воспринимать глазами. На мой взгляд, когда это сверху, ну, как бы смотрится так проще. Но в любом случае я меняю положение, потому что ткань у меня не ахти, и с ней пришлось долго возиться. Вы видите крайне сокращенный вариант, когда вот я работала с этим рукавом. В итоге должна остаться вот такая красивая фалдочка. Шов должен быть плоским, уплощенным, там прям не должно быть никаких выступов. Соответственно, вы потом этот шов, когда разутюжите уже, обработаете также, ну, либо оверлоком, либо косыми бейками. Я обработала также косыми бейками. Когда ВТО уже проведено, то есть форма, она остается до стирки. Вот если вы пиджак постираете, вам нужно будет опять немножко на колодке там покоречиться, его отгладить, отпарить, да, потому что форма опять потеряется. Вот смотрите, мы получили достаточно вогнутую линию переднего шва рукава, она уже красиво легла, и изогнутую, выгнутую такую линию локтевого. Так это и должно быть, потому что на локте у нас есть естественная выпуклость, и, соответственно, там мы должны вот как раз ткань немножко потянуть, чтобы она получилась такая изогнутая. Когда мы поработали с формой рукава и ВТО сделали, сшиваем локтевой шов. Также обрабатываем потом его, ну, соответственно, отпариваем, а потом обрабатываем также косыми бейками. Соответственно, кто шьет макет, примерите, потом соберете, да. Кто без макета, ну, продолжает работать дальше. Потом нам нужно работать с головой рукава. Значит, нам надо сутюжить посадку рукава по верхнему срезу, который вшивается в пройму. Мы это делаем на колодке. У меня немножко широковатая колодка, поэтому у меня тоже танцы с бубнами. Есть еще специальные рукавные колодки, я еще пока вот не обжилась ею. Вот. Там, конечно, удобнее все это делать, но в любом случае даже на такой колодке, вот этот кабанчик, можно сформировать красивую головку рукава, чтобы она аккуратненько потом вошла, соответственно, в пройму. Вот есть у меня еще такая подушечка, я еще на подушечке дополнительно, она больше по размерам подходит вот именно того, как должен быть рукав, как он выглядел. Я его натягиваю на подушечку и дорабатываю. То есть вот верх рукава мы посадили на 2 нитки, я забыла сказать. На 2 нитки стянули чуть-чуть и начали формировать вот эту вот посадку и головку рукава, соответственно, формируем. Далеко не заходите, мы работаем только вот с местом от шва, ну, соответственно, там, где припуск, и от шва буквально сантиметр. Вот держите утюг полувертикально, чтобы сильно
как бы не залезать на сам рукав. То есть мы работаем только в основном в месте, где будет проходить шов. Там мы чуть-чуть стягиваем, чуть-чуть подпариваем, чуть-чуть сутюживаем. Еще это все зависит от качества ткани, потому что, например, идеальный материал для пиджаков, жакетов — это твид шерстяной. Он прекрасно сутюживается, там вообще можно любую форму собрать. Хлопки, льны, тоже можно поработать, да. Вот хуже всего это габардины, которые вообще нормально не сутюживаются. Соответственно, с шелком я в пиджаках не работала, не могу сказать, не встречалась мне. Но вот с этой тканью она, в принципе, неплохо сутюживается. Единственное, что она сильно мнется. Наверное, как любой лен, тут вот свои издержки есть. Все аккуратненько мы тут доделываем. Самое главное — промерять еще периодически, сверять длину проймы с длиной вот по верхнему срезу рукава. То есть мы тоже рукав весь собрали, и мы вот всю длину этого будущего шва промеряем и согласуем его с проймой. В принципе, в момент притачивания мы сначала будем притачивать нижнюю часть рукава. Это вот я обычно так не делаю, но в этот раз я решила попробовать так, как рекомендовано в самой бурде. Там вшивается сначала нижняя часть рукава, а потом вшивается верхняя. Видимо, в момент вшивания как раз там формируется вот эта вот сборка дополнительно руками. Еще одна сложная деталь — это воротник. Я уже говорила, я проклеивала воротник верхний. Нижний, соответственно, у меня не проклеен. Это опять-таки личное дело каждого. Кто-то, наоборот, проклеивает нижний воротник. Мне не нравится. Я проклеиваю верхний воротник. Значит, собираем стойку, пришиваем к воротнику, совмещая контрольные метки. Это самое важное, чтобы получился красивый нормальный воротник, ровный, который бы не пришлось там бесконечно снаравливать. Прошиваем, отстрачиваем по стойке и по воротнику на 0,1, то есть фиксируем припуски, отглаживаем. Так вот отстрочили, потом начинаем работать с самим воротником. Кладем воротник к себе нижней частью. Перегибая на себя верхнюю часть, закалываем булавки так, чтобы, когда мы его сошьем, образовался перекат, чтобы верхний воротник был чуть-чуть больше, чем нижний, потому что верхний как бы снаружи, и, соответственно, деталь, которая сверху, она должна быть всегда чуть-чуть больше, чем та деталь, которая снизу. Мы, соответственно, прошиваем до места входа воротника вот уже в подборта. То есть это короткие срезы. Длинный срез горизонтальный и вертикальные короткие маленькие срезы. Мы их сшиваем. По углам воротника точно так же углы загибаем на себя, чтобы там образовался при сшивании как бы перекат небольшой. Все отстрочили. Да, здесь я показываю как раз вот отстрочку воротника. Что верхний, что нижний отстрачиваются одинаково. Вот эти вот стойка и рядом со стойкой со стороны воротника. Это делается для укрепления швов, чтобы они у вас никуда не поехали. Потом мы его оснаравливаем и, соответственно, делаем разноступенчатые припуски, чтобы не пролегал. Припуск, который будет со стороны верхней детали, должен быть больше, чем со стороны нижней детали, чтобы он не пролегал
чтобы его как бы утоньшить немножко, и чтобы нам легче потом было его отстрачивать. Всё, здесь все сноровка показана. Опять-таки мы делаем ВТО. Мы кладем к себе верхней деталью, припуск заглаживаем на нижнюю деталь. Сначала мы отглаживаем вот этот длинный срез воротника, потому что именно его мы должны будем отстрочить на 0,1. Вы от конца до конца, сколько влезает там лапка, у всех по-разному, кто сможет. Нужно просто отстрочить для того, чтобы он не выворачивался и припуск никуда не ходил. Мы делаем отстрочку по нижнему воротнику. Выворачиваем уголочки и потом все это отглаживаем. Ну, вообще, по-хорошему, надо бы, конечно, наметать косыми стежками и закрепить. Но вы уж меня простите, да, что я так сделала. Мы делаем небольшой перекант на сторону нижнего воротника. Вот. Там уже, где у нас шов отстроченный. Соответственно, уголочки также сравниваем, уравниваем, чтобы две детали были абсолютно идентичные.
Теперь мы переходим к выточке, которая у нас в районе горловины. Мы должны ее собрать перед тем, как втащивать воротник. Соответственно, тоже ничего сложного, соединяем, все аккуратно стачиваем до момента вот там, где будет пришиваться воротник. Ничего сложного, тоже главное просто аккуратно. Потом мы ее точно так же отпарим. Край подборта внешнего я также обработала косой бейкой, так как у меня нет подкладки. Можно было бы еще, конечно, частичную подкладку сделать. Я решила в этот раз обойтись без нее. Просто обтачки, подборт. Соответственно, мы также сверяем, вот мы выточку заложили и проверяемся, все ли у нас там хорошо стыкуется с подбортом, потому что подборт, он выкраивается уже с учетом как бы того, что эта выточка зашита. Это отдельная деталь, кстати, в выкройке. Она выкраивается отдельно, на нем уже выточка не зашивается. Я, кстати, такие выточки очень люблю, они просто идеально в пальто, где, пальто мужского кроя, где не нужно там много на грудь, всякие вот эти вот выточки делать, да, это просто идеально, когда нагрудная выточка расходится в два места. Одна вот вниз, из бока как бы идет, да, а вторая уходит в горловинку. Просто прекрасно. Главное, ее не видно, она закрыта всегда бортами, они же откидываются, и вот она всегда закрыта, но при этом смотрится очень красиво. Точно так же вершину выточки этой надо сутюжить, она должна быть плоская и не должна быть никакой там выпуклости, быть не должно. Она сутюживается тоже несложно. Небольшая ремарка по поводу утюжки. Не выточки и вообще любые детали елозить утюгом по ним нельзя. Но кто шьет давно, тот это, естественно, знает. Но на всякий случай вот внесу эту ремарку. Очень часто вижу, как начинают елозить утюгами. Если видно, кажется, что я елозю утюгом, то нет, я его переставляю. То есть я его просто с места на место припариваю и аккуратно переставляю. Так же, как работает, например, парогенератором. Вот, потому что когда начинаешь елозить, особенно по такой мерзкой ткани, с мерзкой долевой, соответственно, все это растянется. И работать можно только вот переставляя аккуратно утюг и придавливая место там, где утюжишь. Дальше выкладываем шов борта. Я его не до конца застрочила, потому что у меня там округлый край получается. Сначала я разутюживаю, чтобы сделать как можно более плоский вот этот вот шов, потому что пухлый шов это всегда некрасиво, поэтому нужно максимально его уплотнить. Для этого сначала разутюживают, потом заутюживают, потом опять-таки ступенчато подрезают, чтобы не было видно пролегания шва. В общем, с этими швами нужно, конечно, работать и обязательно чем-нибудь, кто утюгами старыми придавливает, кто-то еще чем-то, у кого-то брусочки есть деревянные, у всех свои там маленькие фишечки. Я вот своей палочкой пользуюсь и весом.
Дальше нам нужно сделать надсечки. Надсечки будут в углах подборта и детали переда. Ну, они будут идентичные. Надсечка нужна для того, чтобы потом вложить туда воротник, чтобы он вошел. И надсечка будет, вот видите, метка, где край заканчивается уступ лацкана и начинается переход воротника. Вот сейчас я ее режу как раз вот там. Вот надсечка будет, чтобы красиво разложилось все и мы могли нормально все отутюжить, когда будем притачивать туда воротник. И, соответственно, в районе выточки, не доходя там 0,1 буквально до шва, все очень аккуратно нужно надрезать. Это вам здорово облегчит жизнь, потому что просто так там будет не вшить воротник. Дальше мы соединяем обтачку с подбортами, выкладываем все это. Ну, соответственно, обтачку я обработала просто оверлоком. Места сшивания обтачки с подбортами просто оверлоком. Там уже не нужно косой бейкой, потому что будет это очень толстый участок, там с ума сойдешь. Вот. Соответственно, дальше вот мы все это дело разгладили, собрали, сверили. Самое главное, сверили, что у нас все аккуратно, что все входит. Потом я уже соединяю плечевые швы спинки и переда. На плечевых швах спинки там не выточка, а там небольшая идет сборка-посадка. На 2 ниточки также делаем небольшую посадку. У кого лопатки более выпуклые, сутулые, там можно даже хорошо сутюжить к шву, так же, как мы делали на рукавах, и чуть-чуть оттянуть в области лопатки, чтобы там вот образовалось некий, ну, не мешочек, конечно, но место на выпуклость. То есть там можно чуть-чуть дать свободку, особенно вот у кого сутулость есть. Ну, я сутулая, например, я себе всегда делаю либо вот выточки, но в современных пиджаках выточки редко встречаются. В основном дается посадка, в бурде так вообще практически в каждом изделии. Так, плечевые швы также обработаны косой бейкой, и мы начинаем работать с воротником, вшивать его вот в эту нашу окружность из деталей. Самое главное, место, где стыкуется воротник с бортами, там самая сложность, чтобы было ровно. И там есть небольшая такая хитрость. Нужно соединить эти швы. Сейчас я буду показывать. Готовим сразу иголку с ниткой. Мы будем захватывать вот шов воротника, вот так раскладываем. Там у нас есть ниточка, ну как бы сам шов, да, нитка от шва. Вот мы за нее захватывать будем. И то же самое у нас есть вот уступ, да, лацкана. Там тоже мы дошли, ну, дошили, сделали закрепку. Вот за эту закрепку, за ниточку этой закрепки мы будем соединять воротник и вот этот уступ, чтобы нам зафиксировать их и чтобы они при шитье вообще никуда не сдвинулись. Там нужно буквально вот эти 2 ниточки соединить. Ну, там, если у кого тоньше нитка, можно пару шовчиков там захватить. Суть в том, что мы захватываем не ткани, а именно нитки, которыми мы сшивали изделия, вот эти, да. Мы их соединяем, там иголочкой захватываем и завязываем сильно-сильно узелок, потому что нам никуда это крепить не надо. Нам надо, самое главное, соединить эти нитки. Видно, вот я на одном изделии захватила, я уже максимально близко снимала, чтобы было видно. И на другой части жакета, вот я ее захватила, соединила и просто стянула узлом там, ну, накрепко на 2 узла, чтобы они уже никуда не делись. Потом, когда мы сошьем уже воротник, мы их просто отстрижем, хвостики, их не будет видно в изделии, они никуда наружу не просочатся, они останутся вот внутри, на изнанке, потому что весь этот угол будет закрыт. Вот, затягиваем сильно-сильно-сильно, чтобы вот прям вообще они никуда не двигались, и проверяем.
ровно ли у нас это все получилось. Если там шов в шов, то все хорошо, мы все сделали качественно. Вот должно быть вот именно вот так вот, шов в шов. Тогда у вас никогда это все не сдвинется, потому что вот это место, оно паршивое, и если никакая иголка это не держит, уже проверено много лет практики, держит только вот эти две нитки. Соответственно, потом дальше мы выкладываем швы, стыкуя контрольные метки, и дальше будем сшивать в несколько заходов этот воротник. Я всегда себе ставлю очень много контрольных меток, то есть вот вплоть до того, что я иголки туда вставляю, рисую все, насечки ставлю, то есть всеми возможными способами я вот эти контрольные метки обязательно соблюдаю, потому что если ты их сделал, то ты сшил все с первого раза, тебе ничего не надо перепарывать и переделывать. Я еще видела на ютубе, есть японский канал, ну, во всяком случае, там дама японка шьет. Так вот, она контрольные мерки ставит какой-то плотной такой белой ниткой и смотрит именно так, чтобы все вот сходилось у нее по этим контрольным меткам. Все прекрасно сходится. Теперь, значит, когда мы собрали воротник, нам его нужно отгладить. У меня для этого есть специальная колодка. Я ее сделала сама. Ну, не сама, а мужа, естественно, эксплуатировала. Вот, для того, чтобы вот так вот ставить, видите, у меня такой тоненький носик, у него, как у кораблика, очень удобно выкладывать вот эти вот короткие срезы воротника, потому что нам нужно каждый срез вот так вот разложить и разгладить, разутюжить, чтобы они были плоские. Потом мы их осноровим, уменьшим. Сейчас они у меня достаточно широкие, там больше, чем 1 сантиметр. Их нужно потом срезать, ну там, в зависимости от рыхлости ткани, можно до 0,5-0,7, потому что они друг на друга потом накладываются. В углах нужно срезать под 45 градусов, ну условно, да, под 45 градусов, чтобы они выкладывались, не заходя друг на друга, потому что если они будут друг на друга заходить, там будут образовываться бугорки некрасивые. В тонкой ткани это все очевидно. И поэтому мы сразу так наискось срезаем. Вот. Ну, вы смотрите, ну, естественно, там оставляю чуть-чуть, чтобы не высыпался, потому что бывает так, что вот именно в этом моменте может и ткань начать высыпаться.
Вот когда мы их все разгладили, разутюжили, теперь мы собираем края борта. Точно так же смотрим вот внутри под борт. Это будет деталь наружу. Соответственно, мы перекант до половины, до талии делаем перекант как бы на лицевую сторону изделия. Да? Надеюсь, я понятно объясняю. Вот. А вот уже после пуговицы мы делаем наоборот. То есть как бы там перекант идет наоборот на внутреннюю деталь, потому что в том месте борт уже накрывается друг друга, друг друга борта накрывают после талии или после пуговицы. И там нужно, чтобы перекант смотрел внутрь изделия, а вот на лацканах нужно, чтобы он смотрел наоборот на лицевую сторону изделия. Потом мы точно так же весь воротник, где мы вшивали, да, на вот такой колодочке разглаживаем. У кого нет колодочки, можно это делать, даже не знаю, кто-то на карандаше даже умудряется. Я не знаю, я не пробовала, я вот сразу обзавелась такой колодкой, потому что я поняла, что вот такие, я как бы любитель шить пальто и пиджаки, жакеты. И несколько лет назад шила очень много, их даже на заказ. И вот, соответственно, мне эта колодка просто жизненно необходима нужна была. И я ее сразу себе сделала. Вот, и это очень здорово меня выручило. Вот смотрите, вот я сейчас там место, где не срезано, да, образуется уже 4 слоя ткани. Вот поэтому я говорю, что там в углах нужно срезать под 45 градусов, чтобы было все чистенько. Чем тоньше шов, тем лучше выглядит само изделие. Кстати, вот даже можно сначала загладить, а потом по заглаженному уже увидеть, сколько нужно срезать. Потому что в идеале они должны там вот так вот не друг на друга заехать, да, а сойтись как бы друг к другу, сложиться, как любая, как уголок квадрата, да, они складываются, вот так же и должно быть там. Закончили мы, значит, с внутренним разглаживанием швов. Дальше продолжаем под борта, снаружи уже по лицевой стороне проверяем, аккуратно все выстаиваем, выдерживаем, чтобы там были плоские ровные швы. Все аккуратно также продолжаем работать. Удобнее, конечно, на колодках работать, потому что
Деталь не очень большая. Иногда нужно вот застоять утюгом, иногда нужно застоять этой самой колодочкой какой-нибудь, чтобы шов был, видите, его прям видно, что вот он абсолютно плоский, хотя там еще даже не срезано до конца, но тем не менее просто хорошая работа с утюгом. Вообще в жакете половина успеха – это работа с утюгом. Он может и много что исправить, и это качество пошива, потому что чем тоньше швы, тем выше качество пошива. И внешний вид изделия гораздо гармоничнее. Ну, потому что мы исходим из того, что у меня, например, нет пресса, да, там, как на производстве, где каждый шов можно бабахнуть прессом, и будет тебе счастье, да, там все зажмется как надо. То есть у меня для этого есть только руки, колодка и утюг. Все. И собственный вес. Особенно, когда на толстых тканях работаешь с пальто, там, конечно, очень тяжело. Я помню, я шила себе пальто из шерсти, и вот мне нужно было карманы, я железной линейкой выглаживала вот эти карманы в рамку, чтобы получались ровные срезы. Это вот то еще удовольствие, надо вот уметь так извращаться. Переходим дальше к низу изделия. Мне не хватило длины, мне уже нечего было там подгибать, поэтому я вынуждена была выкрутиться дополнительной обтачкой вниз изделия. Также я ее обрабатываю косой бейкой. Шлицу я запаковала вообще не по технологии, но так, чтобы просто запаковать. Поэтому, по идее, мне должно было хватить и сделать нормальную там и диоровскую шлицу или обычную шлицу, уголочком заделать и все. Поэтому так особо не обращайте, шлицу делайте по-умному, как обычно. Я уже извращалась, потому что мне деваться некуда было. Вот, поэтому в итоге я сделала подгиб вниз, и круглые вот эти места скругления борта тоже, я предполагаю, что все-таки это не по технологии ни разу, потому что там должен быть многоступенчатая обрезка для подгибки. Вот, у меня получилось вообще ни разу не ступенчатая, потому что у меня еще и обтачка. Соответственно, вот это место я просто показываю, как я выкрутилась для тех, у кого может случиться такая же ситуация. То есть выход всегда есть. Нужно просто вот аккуратно сшить, потом аккуратно это дело обработать и припрятать, как говорится, свои грехи. Они все равно уйдут внутрь. И иногда бывают такие ситуации, что ну что ж теперь вещи выбрасывать из-за того, что тебе 5 сантиметров не хватило. А укорачивать не вариант, потому что будет какой-то куцый оборвыш.
Соответственно, вот я выкрутилась как смогла. Я потом эту всю деталь обтачки подогну вниз, аккуратно там пришью потайными стежками, и будет у меня все шоколадно. Вот, никто не узнает, как говорится, и я никому не скажу, будете знать только вы, потому что вы это видели в видео. Это, соответственно, кусок шлицы. Вот шлицу я зашила также странно, вот, но опять-таки мы исходим из того, что у меня просто не было другого варианта, мне нужно было сделать хотя бы аккуратно, поэтому я там покоречилась, просто вшила как есть и утюгом доработала, чтобы у меня не было никаких там толстенных мест. Вот все, достойно, красиво и аккуратно, то есть так и не скажешь, что кому-то не хватило ткани, выглядит так, как будто бы это было так задумано. Так, продолжаем дальше с нашим рукавом. По выкройке вот я разложила показать метку, которую мы должны состыковать. Метка на рукаве соответствует метке на бачке. Вот там мы должны, грубо говоря, от нее начинаем и прыгать, потому что швы на рукавах и основном изделии, они не совпадут. Там будет расхождение как раз вот на 1,5 см. Самое главное посадить правильно вот эту метку, которая внизу проймы, и плечевую метку совместить. Мы не будем рассматривать там отдельные случаи, когда бывает нужен перенос плечевой верхней метки там из-за осанки и так далее. Это уже сложности более высокого порядка. Так, значит, втачиваем рукав, как написано в журнале. Начиная снизу, совмещаем метку и распределяем всю остальную длину рукава, совмещаем с проймой. Сначала вот, грубо говоря, половину проймы рукава собираем и проверяем, сходится ли у нас дальше. Вот я посмотрела, у меня все сошлось, наметку сделала, померила, меня все устроило, поэтому дальше мы собираем рукав, вшиваем сначала вот эту половину от среднего, от шва, скажем, рукава до другого шва рукава, собрали сначала низ, потом собрали верхнюю часть рукава. У меня, в принципе, вот то, что я сделала в ВТО, у меня он четко вошел, мне не пришлось ничего корректировать. Поэтому смотрите там индивидуально уже сами, у кого как получится. Есть фигуры, на которые нужны корректировки. Ну вот в моем случае мне по большей части выкройки бурды подходят, поэтому я там обхожусь минимальным уже корректировкой. Так, я хотела, соответственно, пройму также обработать косой, но из-за того, что у меня много вот этих швов с косой бейкой, там утолщение, потом, значит, я решила, что я буду ставить подокатник и подплечник, и уже еще косую. В общем, я так посчитала, прикладывала, и у меня получилась очень большая толщина, поэтому я не стала обрабатывать саму пройму косой бейкой. Я сделала под оверлок, но в принципе можно тоненьким, там, например, некоторые шифоном обрабатывать, некоторые сеточкой, либо очень тонким батистом. В принципе, это можно сделать, и будет тогда совсем красиво запаковано. Опять-таки, если изделие на продажу, то вот эта вот обработка должна быть абсолютно чистая. Для себя можно сделать так, как вам удобнее, комфортно. Иногда можно не страдать перфекционизмом, а сделать так, чтобы просто было чисто лично для вас. Дальше, значит, нам нужно, после того, как мы рукав вшили, сделать небольшое ВТО. Мы делаем только по шву втачивания, заходя буквально сантиметр на рукав. Кстати, на всякий случай, да, я думаю, что все знают, но опять-таки мы втачиваем рукав со стороны рукава. То есть мы кладем его под машинку таким же образом, как я сейчас вот гладильной работы произвожу. То есть мы втачиваем не со стороны изделия, а со стороны рукава. В редких случаях что-то другое, но я обычно никогда так не делаю. Только со стороны рукава. Точно так же мы делаем ВТО. Заходя на шов, вот то, что мы посадку уже головки сформировали, да, мы ее
максимально не трогаем. Там просто бывает, там образуются иногда вот такие маленькие, даже не складочки, а выпуклости, которые мы должны просто прижать утюжком, чтобы он красиво, плоско потом, либо вот так вот с небольшой округлостью лег красиво. И подокатник, кстати, тоже для этого, для объема вот именно в этой головке, чтобы она была красивая. Когда пиджак на подкладке, там вопросов вообще не возникает. Можно ставить хороший подокатник из фильца, из даже промышленного производства, либо там некоторые ставят синтепоном, ну на пальто еще толще. А вот когда вещь бесподкладочная, тонкая, да, то тут варианты. Я вот почитала, что можно ставить фатин. Я не ставила, мне кажется, фатин все равно за кожу царапается. Ну, в общем, короче говоря, я поставила подокатник из той же самой ткани, из которой я сшила, выкроила по косой полоску шириной 6 сантиметров, заутюжила вдвое, но не сильно плоско заутюжила, а как бы, я потом покажу вот дальше, как я заутюжила, оставила такой вот небольшой наплыв там, где будет линия заходить в сам рукавчик, не в шов, а в рукавчик. Там, где шов, пригладила плоско, потому что это опять лишняя толщина. Соответственно, вот я поставила потом подокатник, и когда я померила с подокатником, я решила, что все-таки я хочу прямое плечо, хотя у меня свои плечи достаточно прямые, но вот в пиджаках я все-таки люблю вот эти вот накладочки. В общем, я взяла самый тонкий поролоновый накладку плечевую, соответственно, подплечник можно сделать самим. У меня есть готовый. Я его обтянула тонкой кулиркой трикотажной на оверлоке, сделала шовчик, там буквально там 5 сек это заняло. Вот, и поставила вот этот подплечник в рукав. И вот мне сразу посадка понравилась, все хорошо. Вот опять-таки смотрим, да, я только в пройму зашла чуть-чуть поглубже, а вверх мы заходим все-таки вот эти небольшое расстояние там в сантиметров вглубь, не больше. И ни в коем случае мы не тянем. Мы помним, что мы проклеивали, да, пройму, но все равно мы ее не тянем, чтобы она у нас, не дай бог, не потянулась. Должно получиться достаточно красиво и ровно. Вот он подокатник. Обычная полоска, выкроена по косой. Напоминаю, чтобы она укладывалась. Я ее еще дополнительно сформировала, как бы закруглила, потому что сам шов, сам рукав, он имеет округлую форму, поэтому я еще только закруглила. Начиная от середины, от плечевого шва, мы ее выкладываем прямо в шов, будем притачивать прямо в шов притачивание рукава, оставляя, вот я оставляю ровно столько, сколько потом я срежу под оверлок. То есть у меня получается где-то 0,7 шов оверлока, вот я приблизительно столько оставила. И уложила так, чтобы к швам переднего и локтевого на рукаве она сходила на нет. То есть там должен подокатник закончиться. Ну, по-моему, это видно уже. Не буду дальше комментировать, это понятно.
с рукавом закончили. Возвращаемся к пиджаку. Нужно отстрочить вот этот шов перегиба лацкана. Опять-таки, изделие без подклада, оно ни за что цепляться не будет, поэтому мы фиксируем, чтобы у нас он никуда не убегал. Прошили, подгладили, но подгладили, вот у меня получилось где-то 22 сантиметра вверх, то есть он не целиком до воротника, а там, где лежит на груди. А то место, вот где, ну, от высоты груди он воротник уходит, там не заглаживаем гладко. Вот подплечник, я его закрепила на 3 точки. Плечевой шов и там, где он соприкасается в рукаве уже. И заканчиваем с карманами. То есть мы по подкладке настрачиваем на переднюю полочку карманы именно по линии подкладки. Потом мы заглаживаем ее по шаблону. Вот эти вот припуски подкладки мы заглаживаем внутрь, как бы, да, ну все видно, долго не буду объяснять. Загладили, выложили, проверили, чтобы все ровно, аккуратно было. После этого я вверх входа в карман, где вот проклеено, видно, да, флизелином белым, я дополнительно приклеила на паутинку, так как у меня там шва от строчки не будет, его уже больше никак не сделать, соответственно, а зафиксировать его надо достаточно жестко, я просто приклеила на паутинку, и он уже никуда не денется. Здесь самое главное аккуратность, потому что потом вот к этой ниточке, которой пришита подкладка, мы будем потайными стежками пришивать верхнюю часть кармана, то есть выкроенной из основной ткани, зацепляя вот эти вот 2 ниточки. Проверено на плаще. Вот я шила плащ из утепленной, ну, соответственно, из пищевой ткани с утеплителем, и там делала такие карманы. До сих пор живо, ничего не отвалилось. Самый лучший способ для пришивания накладных карманов. Очень несложно и, главное, аккуратно, и ни единого шва. То есть у вас на изнанке будет видно только вот этот единственный шов притачивания самой подкладки. Все. И закрепки, то есть когда мы пришьем, потом в углах поставим закрепки для кармана декоративные, ну и опять-таки они несут определенную функцию. Если вы в карманы руки кладете или что-то там другое, то у вас эти углы могут со временем деформироваться или отрываться. Чтобы этого не произошло, единственное, я еще забыла сказать, что если у вас будет изделие с подкладом, то вот эти места можно укрепить дополнительно там дублерином, флизелином и так далее, с чем вы укрепляете, да. Но так как у меня изделие открытое, ну, соответственно, приходится рисковать и в карманы тяжелые ключи не класть. На этом наш пошив закончился. Нам останется только все закрепить, все подкладки, низ подшить в потайную, и все. Небольшая информация про донаты. То есть, если у вас есть возможность и желание поучаствовать в финансировании нового проекта и помочь на развитию канала, соответственно, чтобы мы сшили какое-то интересное еще изделие, реквизиты есть в описании канала. Вы можете вернуться в начало видео, там указана карточка Сбера, куда вы можете перевести денежку. Вот на данный момент мы 200 рублей собрали. Спасибо большое тем людям, которые посчитали возможным и нужным поучаствовать в этом мероприятии. Бесконечно благодарна всем. Спасибо, что посмотрели видео. Надеюсь, у меня сейчас вопрос, с чем лучше скомпоновать этот пиджак. Мы еще с вами посмотрим примерку, соответственно. Но ваши предложения принимаются. С чем можно носить такой летний пиджак? Все, всем спасибо еще раз за просмотр. Всего вам хорошего. Подписывайтесь, ставьте колокольчики, ставьте лайки. Это помогает продвигать канал. Всего хорошего.